Когда нас в плен врали, они относительно нормально относились. 155-я бригада морпехов. А вот ФСИНоский спецназ России. Шакалы, конечно. Ну, начали допрашивать все дела. Если ты будешь просто молчать, это ну ничего, они все равно из себя все выплют. Ну, а даже если ты врешь, ну это надо понимать, как врать. То есть я хорошо знаю местность. Э, поэтому я спокойно мог им, ну... Рассказываю все что угодно, там допустим, они меня спрашивают, все показываю на карте, где у вас пехота, где у вас техника. Я говорю, а да вот тут, вот тут, вот, вот". часов пять допросов проходит. Говорит, а покажи на карте еще раз, где. Я говорю, так вот тут, вот тут, вот тут, вот, вот". на вот этом вот еще часто ловят. Я им также и навешивал по поводу, ну что у нас командование. Ну, чтобы легче было врать, допустим, с фамилиями своими одноклассников. Ну, просто, чтобы легче было запомнить, чтобы потом ты не путался в своих же показаниях.